А ты точно военный? Конечно, целый год отслужил. Всего? А я думала, ты контрактник там или офицер. Что? По-твоему, я недостоин звания военный? Да нет, просто... По-твоему, я нечестно присудил себе звание солдат? Почему? Я не это имела в виду. Так знай, милочка, мужик не тот, кто отслужил, а тот, кто маму защитил. Пока ты кушала омлет, я перловку ел. На марш-броске в 30 км чуть не посидел. Под пледом пялила кино, я стирал носки. А ты смотрела на кровать просто от тоски. Ходила по магазам, я посещал чипок, но там позволить все равно ничего не мог. Возьми свои слова назад, я тебя прошу, иначе будет поздно, может, согрешу.